Всем привет! И вы на канале Гитара ТВ. Сегодня я вам покажу, как играть песню «Стук» Виктора Цоя, группы «Кино» на гитаре. Приступим. И вступления здесь нету. Первые две строчки зажимаем аккорд ми минор. Мы зажимаем указательным пальцем пятую струну, второй лад, а средним пальцем четвертую струну, второй лад. И играем первые две строчки. Бой у нас здесь вот такой. Вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх. Должно быстро получиться вот так. И мы играем первые две строчки. Они звучат вот так. Ток провода, ток по рукам, телефон, все голоса говорит пока. Вот так вот. Потом мы играем и 4 раза. И бой шестер, это называется бой шестеркой. Мы играем на аккорде ми минор 4 раза. Потом мы переходим на аккорд ля минор. Он играется вот так вот. Мы зажимаем указательным пальцем вторую струну, первый лад, средним пальцем четвертую струну, второй лад и безымянным пальцем третью струну, второй лад. Вот так вот. Дальше играется следующая строчка. И играется точно так по аккордам и по бою играется точно так же. Только слова меняются. И пальто на гвозде, шарф в рукаве и перчатки в карманах. Шепчет подожди до утра, до утра. Вот так. Давайте сыграем две строчки вместе. Ток провода, ток по рукам, телефон, все голоса говорит пока. И пальто на гвозде, шарф в рукаве и перчатки в карманах. Шепчет подожди до утра, до утра. Дальше мы играем куплет. Он играется, еще добавляется один аккорд. Это аккорд соль мажор. Он играется так. Указательным пальцем зажимаем пятую струну, второй лад. Средним пальцем зажимаем шестую струну, второй лад. Третий лад. И безымянным пальцем зажимаем первую струну, третий лад. И играем вот так вот. Следите за моими пальцами и аккордами. Но странный стук зовет дорогу. Может, сердце обоих стук в дверь. Когда я обернусь на пороге, то скажу одно лишь слово «дверь». Вы можете, конечно, последние последние слова, это вот эти. И когда я то скажу одно лишь слово «дверь». Можете играть вот так, а можете можете играть. То скажу, это ля минор, то скажу одно лишь слово. То играйте, то скажу одно. Вот здесь ставите аккорд D. Это получается указательный палец. Зажимаете третью струну, второй лад. Средний палец зажимаете первую струну, второй лад. И на третьем ладу зажимаете вторую струну безымянным пальцем. Играете вот так вот играете. То скажу одно лишь слово «дверь». Дальше идет проигрыш.
играется точно так же, как и первый куплет. Ну, давайте мы сыграем, я не буду уже останавливаться и объяснять, потому что он играется точно так же, как первый куплет. Просто его сыграем. И опять на вокзал, и опять по поездам, и опять проводник выдаст белье и чай. И опять не усну, и опять сквозь грохот колес мне послышится снова прощай. Мы сыграли эту песню, научились ее играть. Если вам понравилось это видео, не забудьте подписаться на мой канал, поставить лайки, нажать на колокольчик, чтобы первым видеть мои новые видео. И пишите в комментариях, какие бы вы еще песни хотели, чтобы я разобрала. Ну что ж, всем пока!